Александр, витаю с и Вражения после матча. Да, ну какие, конечно, самые положительные, радостные. Не каждый день обыгрываешь команду в премьер-лиге. Поэтому... Вас вынесли? Очень довольны. Вас вынесли на ножах, что там трапилось? Да, ну я мало играл в чемпионате и Схватили судороги на две ноги первый раз, такое у меня. Ну, из-за того, что мало практики было. Тяжело было выдержать столько времени, как бы, поэтому пришлось поменяться. После того, как Зирка пропустила, мы придавили Карпаты. Что говорил тренер у перерыве, что говорил тренер по ходу матча? Ну, просил терпеть дальше, как бы, играть в том же ключе, выполнять установку. Ну, мы пытались сделать. Хорошо, что получилось перестроиться после пропущенного мяча. Мы чуть-чуть начали владеть инициативой, ну, и забили гол. Как бы и потом уже ну, обеим командам было тяжело. И мы как бы до, доиграли вместе до пенальти. И тут уже лотерея, слава богу, нам повезло. Спасибо всем болельщикам, что, что пришли, поддержали. Это тоже сказалось. Я думаю, последний пенальти такая аура. Не каждый выдержит психологически. Какого суперника хочется в одни да, Ну, без разницы. Там уже будут все команды хорошие, так что будем ждать ребенка.